было очень много народа на крыльце во входе в храм. И мы вот пытались так это медленно, степенно туда пройти, и вдруг я слышу за спиной такой прям приказ: расступитесь, Цветаева идет. Ну вы представьте, 81 год, да, все мы прекрасно знаем судьбу Марины Цветаевой, как бы фамилия Цветаева, имя связано в основном с ней. Ну так вот полуоборачиваюсь постепенно, и вдруг вижу, оказывается, это была Анастасия Ивановна Цветаева. Она много лет, это вот вижу, это преклонных лет старушку, так очень скромно одетую, худая, высокая. У меня есть с собой альбом с живописью. Ее сопровождала тогда Ирина Владимировна Бжезская, художница из Сталина. А Анастасия Ивановна отдыхала на протяжении, наверное, нескольких десятилетий. Из Москвы приезжала отдыхать в Пятьму, в Лахима. И на Успение всегда приезжала на хутор к этой художнице, окуналась в источники, и даже после смерти Ирины Владимировны в 91 году ее не стало. Анастасия Ивановна буквально до последнего года своей жизни, по-моему, она умерла в 94-м, приезжала к нам вот в Коремяе, окуналась и считала, что признак ее долголетия вот именно этот источник ей дарует долголетие. Такая история.